Вот будет он когда-нибудь открыт? Ну, проблема она старая. Проблема она старая. То есть, вы знаете, вот незаконно поступать нельзя. Конечно, вот иногда я когда слушаю, не находится, вон, ребят, взять просто, пойти там, просто отпилить, все снести и так далее. Но надо решать вопрос юридически, мы запросим сделать. Вот, надо через суд, но это должен департамент имущества подать в суд на то, чтобы освободить везде. Это еще проблема была оформлена, когда там была еще Московская область и так далее, еще другой район. Поэтому вопрос надо решать. Мы его в стадии решения. Я надеюсь, что он все-таки получится его решить. Просто структурно, динамично, шаг за шагом и так далее. И так далее. Ну, просто решается. Его надо решать. Его надо решать. Но не абстрактные вещи. Дайте доказать суда, чтобы департамент имущества выиграл суды и обязал, и я думаю, тогда суд не А просто договориться с СНТ нельзя, чтобы пропускали пешеходов? Ну, видишь, пока не получается. Там, я думаю, можно, реально. Если у них земля в собственности у СНТ, Там то такая нет. проблема, знаете, Если оформлен собственность на Сервитут, землю. сервитут. это как вот